Приветствую вас, друзья, на своем канале. Кашель – наиболее частый симптом, который сопровождает бактериальные, вирусные и воспалительные заболевания легких и может еще довольно долго сохраняться после болезни, значительно ухудшая качество жизни. В этом видео я дам несколько простых, но очень эффективных способов, проверенных временем, как быстро избавиться от кашля. И тут есть два очень важных момента. Если у вас кашель сопровождается вязкой, трудноотделяемой мокротой, то необходимо сделать так, чтобы мокрота стала более жидкой и лучше отходила. Если же кашель, связанный с заболеванием бронхолегочной системы, сухое, непродуктивный, то основное, что необходимо сделать, это перевести сухой кашель во влажный. Это будет способствовать очищению легких от раздражителей, увлажнению и регенерации слизистой бронхов. В некоторых случаях, когда кашель почти беспрерывный, мучительный, можно использовать препараты, подавляющие кашлевой рефлекс. Но важно подбирать и использовать такие препараты очень осторожно, чтобы не спровоцировать осложнения, связанные с застоем мокроты в легких. Первый способ, о котором многие знают и даже использовали, но почему-то со временем забывают, это употребление молока с медом, сливочным маслом и содой. Этот способ действительно работает, и я объясню почему. Молоко – источник кальция. Кальций очень важен для нашего организма, в том числе и для легких. Снимает отечность слизистой бронхов, уменьшает проницаемость сосудов, способствует регенерации и восстановлению легких. Легкие являются одним из главных потребителей жиров в нашем организме. Во время болезни и в период восстановления для легких очень важны жиры, а сливочное масло является источником жира. Мед обладает мощным противовоспалительным и иммуностимулирующим действием, а сода хорошо разжижает и улучшает отхождение мокроты. Для приготовления такого напитка необходимо взять 200 мл молока. Температура должна быть такой, чтобы комфортно было пить. Добавить 1 столовую ложку меда, 1 столовую ложку сливочного масла и 1/4 чайной ложки соды. Все хорошо перемешать. Принимают такой напиток по 1 стакану 3 раза в день. Если вас мучает кашель с вязкой, трудноотделяемой мокротой, очень хороший эффект дает корень солодки. Обладает мощным противовоспалительным, кортикостероидным действием. Стимулирует регенерацию слизистой бронхов. Очень хорошо разжижает и улучшает отхождение мокроты. Приобрести можно корень солодки в аптеке. Можно использовать как готовый сироп по 15 мл 3 раза в день, так и приготовить настой из сухих измельченных корней солодки. Для приготовления настоя 1 столовую ложку помещают в эмалированную посуду и заливают 200 мл кипятка. Плотно закрывают и настаивают на водяной бане в течение 30 минут, после чего лекарственное средство процеживают и отжимают, а объем жидкости доводят до 200 мл. Принимают такой настой по 1/3 стакана 3 раза в день, после еды в теплом виде, в течение 14 дней. Для достижения максимального эффекта в этот период необходимо увеличить потребление чистой воды – 1–1,5 в сутки. Если по каким-то причинам корень солодки вам не подошел, можно использовать очень хорошее лекарственное средство, которое называется корень алтея. Корень алтея обладает отличными разжижающими и улучшающими отхождение мокроты свойствами, проявляет мощное противовоспалительное и регенерирующее действие на слизистую бронхов. Очень хорошо подходит не только для лечения кашля с вязкой, трудноотделяемой мокротой, но и для очищения легких, особенно у курильщиков. Как очистить свои легкие, я рассказывал в одном из своих видео. Посмотреть можно, перейдя по ссылке в описании под видео. Принимать можно как готовый сироп по 1 столовой ложке, разведенной в 1/4 стакана воды 4 раза в день после еды, так и приготовить настой самостоятельно. Для приготовления настоя необходимо взять 1 столовую ложку сырья,
поместить в эмалированную посуду и залить 200 мл кипятка. Затем настаивать на водяной бане 15 минут, после чего необходимо лекарственное средство процедить и отжать, а объем жидкости довести до 200 мл. Принимают такой настой по 1/3 стакана 3-4 раза в день в течение 10-14 дней. Перед применением настой необходимо взбалтывать и, конечно же, увеличить потребление чистой воды. Очень хорошим эффектом при сухом затяжном кашле обладают листья подорожника большого. Плюс этого лекарственного растения как раз заключается в том, что кроме противовоспалительного, регенерирующего, антибактериального, улучшающего секрецию и отхождение мокроты, листья подорожника обладают мягким противокашлевым действием. Принимают как готовый сироп по 2 чайных ложки 3-5 раз в день, в зависимости от выраженности симптомов. Также можно приготовить настой самостоятельно. Для этого необходимо 2 столовых ложки сырья поместить в эмалированную посуду и залить 200 мл кипятка. Затем настаивать на водяной бане в течение 15 минут. После чего лекарственное средство необходимо отжать и процедить, а объем жидкости довести до 200 мл. Принимают такой настой по 1/3 стакана за 15 минут до еды 3 раза в день. Еще одно очень хорошее лекарственное растение, о котором я хочу вам рассказать, очень эффективно при сухом изнуряющем кашле, охриплости голоса, воспалительных заболеваниях верхних дыхательных путей. Называется это растение трава мальва. Для приготовления настоя необходимо взять 3 столовых ложки измельченного сырья, залить 250 мл кипятка и настаивать на водяной бане в течение 20 минут. Принимают такой настой по 1/4 стакана 3-4 раза в день перед едой. Друзья, длительный, мучительный кашель – довольно неприятная проблема, с которой встречался практически каждый. Поэтому делитесь этим видео. А также подписывайтесь на канал, чтобы не пропускать еще больше интересных и полезных видео. Будьте здоровы!